Добрый день! Вас приветствует сеть розничных магазинов «Прокамины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы рассмотрим печь от производителя Fireway Cooker. В верхней части отопительного прибора расположены две конфорки. Здесь же расположен патрубок диаметром 150, который может подключиться с задней стенки. В верхней части отопительного прибора располагается регулировка подачи воздуха на стекло. В нижней части отопительного прибора расположена регулировка подачи воздуха через колосник. Он же является зольным ящиком. Печь имеет большую топочную камеру. Мощность номинальная составляет 10 кВт. Внутренние стенки выполнены боковые из вермикулита, задние из чугуна. Здесь же расположены жиклеры вторичного дожига. Печь расположена на высоких ножках, что дает большую воздушную прослойку под ней. Диагональ стекла на лицевой стороне составляет 41 см.